Поздравляем всех саратовцев, и не только саратовцев, гостей города Саратова с этим великим праздником. И желаем всем мира не только в нашей стране, но и в семьях. Давайте помнить об этом и передавать это своим детям, чтобы дети помнили о подвигах наших предков. Всех с праздником. Спасибо. Поздравляю всех с великой победой. Всех тех, кто сюда пришел, желаем всем счастья. Хочу поблагодарить наших ветеранов, которые ценой, кровью, жизни своей, не жалея своей жизни, рисковали, гибли за нашу Родину. Поздравляю также всех саратовчан, которые пришли на этот великий праздник. Желаю всем счастья, здоровья. Папа, я знаю, дед, 9 мая пришла нам победа. Тот день весь народ ожил, тот день самым радостным стал. Спасибо прадеду за великую победу.